Мы находимся на ферме Сахачай. Не будем об этом. Без комментариев. Бугуднях. 우뚜야로본 오만놈 어두운 올 술로 긴니빌레라 доллару бағасаналарбын сотоху. Ой, всем привет. Панчик, тут твои очки с прошлого года. Дымовые шашки. Цветочки мы уже выкинули. А я вытали куртка где? Где куртук реально? А Италия, смотри, тут у нас куртка лежит. Сори. Мы приехали на границу, он и сейчас покормим оладушками. Салам. Салама? Салама. Саламат тебя. Бабочки. Они на меня... Смотри. И не видно. Блин. Представьте, что был на вообще бардам, на какой-то хаджи. А? Тахтири. Когда было той? Мы ведем репортаж с места события. Тут в Хангаласском улусе взламывают какой-то домик. Банда мошенников. А что, четко вот? Ваш комментарий. Без комментариев. Это дача наших бабушки и дедушки. Взломали? А? Взломали? Не будем об этом. Сосылаха не кори. Можно, конечно. Бритох. Как начинаются типичные ужастики аниме. Да, ну-ка, короче, ханра. Олану не чуп бутсап. Истевен паниктан игралар миен. Они, оказывается, все время сидели в беседке. После этого мы перестали играть. Всем привет. Еще раз всем привет. Мы находимся на территории Дзеретарги. Это пригород города Покровск. Будущий запятый работ. Я тут муж подворотняр. Будем бо. Арабы бун. Туда там келет. Оборвун грабланки говорим. Молодец, стала. Да. Как говорится, мир труп май. Всем хай. Надежды, прямиком мое сердце. Она сказала, можешь поэтажди, но у меня нет времени еще. Сегодня ты черт возьми. Подожди, Клава. На тебе сидела бабочка. Он эльский таханкалян. Не мечта, а жизнь. Не не жизнь, а мечта. Не мечта, а жизнь. Вы думали, Аллах курсе. Клав детствует, цитата. Я просто городская девушка, поэтому... Бурган тоже дадут. Ледоход уже... О, погоди. Сибекки, Джордан Хомуян. Apa itu member aja untuk nyurguh nada. Bila mana камера короче. Тут это не гула. Вчера раз, два, три, ребята. Я впервые в жизни вижу ледоход. Норм? Хорошо. Как вам речка? Окей. Нормально? Нормально. Sudah keluar? Oke. Untuk puna. Can't believe my first love would be running like my baby, baby, baby. Oh, Mama kan udah Auch. Это Гүлнэн. Это Мачажин. Всем привет! Мы сейчас едем в Полкутнях-Дах с ребятами Айда, Наташа, Коля, Алина и Марат. Мы едем в Полкутнях-Дах. Я уже рассказала.
Привет, я веду репортаж. Мы едем в Булгуньяхтах. А мы поедем только в водопадка? Или ты? Алина, мы едем ли? Давай, Мама, попытка. Алина, мы поедем смотреть водопад? Нет, не поедем. Мы поедем в Булгуньяхтах. Ну, хорошо, там тоже хорошо. Елена сказала нет. Она сказала, типа, этот... Короче, Антах, час ехать отсюда. Да так на час потом. Он этот... Если мы там сломаемся, никто нам не поможет, дейді. Деген оғылар себя сүтеуға да. Сұрағадылы ас сукайнырым олы да. Уже все так зелено, что бар такие пьёх. Вау. Смотрите, мы находимся на ферме Сахачай. Это у нас вот такая вот жесткая улахан-бага на Курдуксе. Знаете, что меня удивило больше всего? Вон стоят тукуланы. Прикиньте, вообще лапор бастыгым карам тукуланы. Он у вас такой Булгуньяхтах асылджавын. Вот. Еще здесь у них вот домик такой есть. Здесь еще травка такая зеленая у нас здесь. Вообще все в шоке. Ол хылгылар күледейтелер сылгы Брат жахары сылгыларга. Возьмем у них интервью. Что они думают? Давайте в цех, да. Всем привет еще раз. Булгунга Калевит, мы сейчас идем в цех, где летом у нас производится чай. Самый северный чай планеты Земля. Вот это вот цех, где изготавливается весь чай Сахачая. Вот. Ну, помимо этого цеха у нас есть еще другой цех. Вот. Это вот наш второй, кажется, цех. Или третий. Вот. Бума, нас еще беседа, как курдук пар. Тут мы обычно пьем чай. Олбараз улаханджонар калахтередаманна. Чай детебить. Только блин, все пока костыка тураравит, бывает, все хомоллар, конечно же, высоим марта. Потому что же бьецах подбирают июльга. Это видео покрасить будет, как будто мы в Норвегии. Реально? Да. Мантенчи бай. Кулончук партина. Маленький кулончук. Кулончук, очкучук. Кулончук, очкучук. Сирер кетер кулончук. Я как мать двоих детей, которая сбежала от своих детей, но подруга, тут это понравилось, так хочешь буду. Маннык Катя курдук. Кшан, бим марафта хаталы. Марафта. Мотоциклнан? Мотоциклнан, конечно. А ты тахана ласка тахахпыту? Конечно. Конечно, это ротахтилер. Явка бо. Слышите? Птички поют? Нет, ничего тут нет от городского. Да. Нельзя пускай. О, часто говорила, Лёва, тухара. Ай, тухар будет. Тюни булгунях, сырдык ваттара. Бихе хэранан, тыгар кордуктара. Рейган, попроще Я сделала бабочку. Шебехтен. На улице похолодало. Блин, утепляемся. Ты как герой вытащил оттуда прям. Хорор будьте ваши имя. Так же тахте. Ну, хорор будет да. Каяудей? Нет. Окей. Моровала. Герой сегодняшних влогов. Клавдия Цой. Рыбу. Чего ты? Радугалах аттар.
Окей. Привет, Смотрите. Мне кажется, он готов. Да, мне тоже так кажется. Зен. Спасибо за просмотр. Съемочный день закончен. Всем пока. Мацаны тахаргар боротун нареханады. Sky, ser de Guatará, viajará andante